Всем привет! Вас приветствует канал Сделай Сам. Столкнулся с такой проблемой. При движении, при небольших ямах стучит труба. Хочу показать причину стука. Смотрите. Постукивает труба. Причина стука. Сейчас я вам покажу. Спущусь в смотровую яму. Включил подсветку. Вот труба. А стучит она, потому что лежит на раме. Смотрите, стук трубы. Из-за чего так она легла? А легла она из-за того, что у меня прогорела труба. Из-за этого она ходит, как не знаю кто. Смотрите. Так что у кого-то застучала тоже труба на кочках или что-то, имейте в виду, возможно, у вас прогорела именно труба. Смотрите, дырка какая большая. Буду, короче, снимать, откручивать эти гайки с болтом, снимать и пытаться подварить ее, потому что она не полностью отвалилась. Возможно, смогу подварить ее. Пол развалилась. Сейчас и вот еще дырка прогорела. Буду сейчас подваривать дефекты трубы. По-хорошему ее надо уже поменять, но у меня денег пока на это нет. Замена трубы. И вот видите, тут у меня где тут вот удобно покажу. Видите, отвалилась, и была на трубе приварена железка, чтобы фиксировалась вот сюда. Буду сейчас тоже находить какой-нибудь прутик, приваривать его, засувать в эту резинку, чтобы труба держалась крепко. Из-за этого я тут подмотал немного проволоками, чтобы хотя бы доехать до дома. Но основной стук бьет на раму. Еду по дороге, на ямку наезжаю, на кочку. Вот такой стук. Плюс шум, потому что прогорела труба. Она стучит и разламывает дальше мне всю конструкцию. Так что откручиваете трубу. Тоже, если такая ситуация произойдет, откручиваете трубу, подвариваете или новую меняйте. У кого как средства хватает. Я в следующем ролике вам покажу, конечно, как я подварю, сделаю, получится у меня, не получится.
Так что кому понравилось это видео, ставьте лайк, жмите на колокольчик, подписывайтесь на канал. В следующем ролике я покажу вам снятие установки трубы, как подварил ее. До новых встреч. Всем пока.